Сегодня утро воскресенья, 4 апреля, и вы бы знали, какое сейчас за окном голубое небо. Давно уже такого не видела, поэтому день обещает быть ясным, и нужно успевать насладиться им, потому что всю неделю следующую обещают дожди и пасмурную погоду. Сегодня я хочу поехать в поселок Пионерский, курорт Пионерский. Вот еще там не были. Я знаю, что, конечно, он уступает и Зеленоградску, и Светлогорску, но на самом деле для меня самое главное побыть наедине с природой, ближе к природе, на море. И думаю, там мы хорошо все равно проведем время. Приглашаю вас в наш день и проведем его вместе. И пусть он будет таким, каким будет. Столько людей я здесь никогда не видела на железнодорожной станции. Слишком много людей. Ну все, мы в Пионерском. Немножко расскажу про покупку билетов. Я их всегда покупаю онлайн на сайте kppk39.ru. Вот, можете там зарегистрироваться и купить билеты во все направления по Калининградской области. Обязательно нужно ввести паспортные данные, без них никак. Но это, в принципе, как и везде, покупая на сайтах РЖД. И все. Мы сейчас ехали по направлению Калининград через Зеленоградск, Светлогорск, и вышли на станции Пионерский курорт. Вот, пойдем смотреть, что же здесь. Наверное, сейчас пойдем сразу на променад, на пляж. Кстати, в Калининграде мы были, и ветра как такового не было. Сюда приехали, сразу такой ветер, прохладно. Одеваем сейчас шапочки сразу, что очень дует, несмотря на солнышко. Там что-то строят. Сейчас за кофейком, а потом пойдем любоваться на море. Хочу нарисовать мое первое море в Калининграде. Пока из кафе, потому что на улице очень холодно. Полинарить еще рано.
кстати, не рисовала акварелью, поэтому был особый кайф наконец вернуться к этому. Жду лета или теплой весны, чтобы начать пленерить. Ищет янтарь очень мало. Вот там бабулька в сапогах, она хитрая. Она прям Вау! А что вы потом с ним делать будете? у меня вазочки ставки, прям очень красивые. Здорово! Вот так собирают здесь люди янтарь. Вымывает на берег. Виталий нашел янтарь. Ничего себе! Круто! Молодец! Вот еще Правда? Ты теперь специалист по янтарю, да? После карьеры. Мы теперь без проблем определим. А что ты его не берешь? Он маленький? На колье мне. Вот собираем. Ну, А я по ракушкам специализируюсь. Вот. Ой, столько здесь выброшено вообще. Маленький ракушки. Чисто домиков. Так интересно, у каждого пляжа своя атмосфера. И на самом деле не обязательно ехать куда-то на самые популярные курорты, городки. Не обязательно ехать в Зеленоградск или Светлогорск. Вот в Пионерском мало людей. Он не настолько популярен, но здесь ничем не хуже. Так же красиво. Есть что-то интересное. Вот люди янтарь собирают. Столько выброшено раковин на берег. Ничего не хуже. Погуляли по пляжу в Пионерском и решили дойти до Светлогорска. Google Maps пишет, что идти 1 час 7 минут. Идем по улице Рабочая. Она ведет до Светлогорска. Да, тут такие таунхаусы. Много таунхаусов, конечно, в Калининградской области. Много новых зданий, так как сюда активно приезжают люди. Мы прошли полпути по улице Рабочая. Вообще очень много многоквартирных комплексов строятся вдоль этой улицы. Вот один из них. Сейчас мы проходили, не записала, такой уже построенный, в 10 минутах, наверное, от моря. Очень такие классные, наверное, варианты. Особенно для тех, у кого есть машина. Потому что, конечно, инфраструктура еще какая-то здесь будет не очень скоро. Наверное, поэтому многие стремятся переехать в Зеленоградск, потому что там уже все есть, и магазин, и сейчас машина проедет. И кафе, еще много чего, да, удовлетворяющие потребности людей.
и можно куда-то не выезжать, но вот эти вот комплексы жилые, которые мы сейчас проходим, они еще такие пустые очень. Да, дома построены, но вокруг ничего нет. На первых этажах тоже ничего, никаких ни магазинов. Ну, может быть, один в комплексе. Во всем комплексе очень пустые. И да, здесь таких покупателей, конечно, без машины не обойдешься. Не, ну, по сути, это деревня такая. Многоквартирный дом в деревне. Многоквартирный дом в деревне. Но все равно классно, есть свои плюсы. И, наверное, эти райончики тоже, они со временем будут развиваться. Все же тоже большой плюс. Близость моря, можно дойти. Но дорога к морю тоже оставляет желать лучшего, да? Она такая перекопанная, можно сказать. По этой улице все такое разное. Есть что-то такое и ветхое, заброшенное, и новостройки. Вот дорога, по которой мы шли. Вот она идет туда. А Виталий сказал, нам нужно идти по этой. Боже, ну где мы идем? Русь изначальная. Вообще. Нет, Все же изначально Пруссия. Все же было хорошо. Вон там Тротуарчики там я хвалила. Дорога становится все хуже и хуже. А мы шли и пришли в тупик. Видите, строят. Новые районы, как грибочки растут. Финита ля комедия. Возвращаемся. Хотели срезать. Нет. Мы вышли на дорогу, наконец. И вот уже Виталий сказал, это Светлогорск, окраины. Все строится, видите, все застраивается. Представляете, какой приток сюда людей огромный, если так активно ведется строительство везде. Да, Светлогорск холмистый такой, достаточно. Топаем наверх. Муралы. Наверное, когда был чемпионат мира, да? К этому событию много что сделали в Калининграде. Может быть, в городках. Наконец идем ужинать или обедать, не знаю, потому что мы еще даже не ели, только завтракали. Вот, но уже 6 часов вечера. Идем в ресторанчик или кафе, не знаю, что это называется, «Дело вкуса». Здесь недалеко. Такой борщик принесли. Хочется чего-то горячего. Несмотря на то, что солнечно и 8 градусов, все равно замерзли. Кстати, понравилось заведение, все было очень вкусно. Единственный минус — это, наверное, отсутствие туалета. Имейте это в виду. Да, все, мы идем на вокзал и уезжаем, естественно, со Светлогорска. Сейчас в кафе быстро купили таким же образом, как и утром, билеты на сайте. Все без проблем, 5 минут, и все готово. Людей на самом деле очень много, и еле нашли место. Страшно подумать, что будет позже, в летний период. Фу, доехали до дома наконец.
на самом деле замерзли очень. Имейте в виду, что если вы собираетесь на море и на улице градусов от 6 до 9, то одевайтесь более-менее по-зимнему, потому что на самом деле может быть очень холодный ветер. И да, вот мы, например, сегодня так замерзли, сейчас хочется поставить горячий чай быстрее, чтобы согреться. Наконец в руках кружка горячего чая, мы замерзли, и сейчас ощущение в теле, будто размораживаюсь. Но день вообще выдался классный, мне очень понравился. Мы посчитали, что примерно сделали 12 тысяч шагов, прошли около 7 километров, прогулялись из Пионерского в Светлогорск. Что еще можно отметить в этом дне? Да, очень понравилось, кстати, заведение, где мы поужинали. Такое маленькое уютное кафе, но очень вкусное. И что приятно, там были такие демократичные цены. На двоих у нас вышел чек 600 рублей, или чуточку, может быть, побольше, 600 с чем-то, что имейте в виду. Ну все, наверное, будем заканчивать, день близится к концу. Спасибо, что были со мной, смотрели это видео. Если вам оно понравилось, ставьте, пожалуйста, лайк и подписывайтесь на мой канал, если еще этого не сделали. Также нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео. Стараюсь выкладывать их каждую неделю. Ну и до встречи. Всем пока!